Испытание бронежилета СИД компании «Украинская броня», который был предоставлен нам компанией-производителем для тестирования изделия в условиях максимально приближенным к реальным. Бронежилет достаточно легкий, он весит, мы взвесили 3, ,3 килограмма 300 грамм. И предназначен он как раз для оперативных подразделений, которые постоянно в движении, как патрульная полиция, службы охраны, личная, личная безопасность. Полицейские очень много времени проводят в автомобиле. Нужно учитывать, что от большинства бронежилетов, когда ты находишься в автомобиле, когда ты сидишь на стальной плите, твой позвоночник где-то приблизительно часа через три просто начинает сходить с ума. Что могу сказать по бронежилету Сид? За счет того, что мягкая броня, за счет того, что э, броня повторяет форму спины, форму э, сидушки автомобильной, в нем достаточно комфортно. Спина не устает, э, при этом, когда мне нужно срочно выйти из машины, проблем того, что плита не дает мне согнуться, э, не дает э, сделать какое-то движение, ну такого нет. Это очень приятно. В данной модели бронежилет укомплектован еще дополнительными пластинами. Это пластины из полиэтилена высокого давления. Пластины это второго класса. Они обеспечивают дополнительную защиту, помимо того, что дает основной бронежилет. И идея производителя в том, чтобы эти плиты могли находиться в автомобиле. И в случае, если мы получаем вызов бля, бля. опасности, мы можем быстро вставить эти плиты. Боковой карман. Да, я согласен, делается это достаточно быстро, но вес изделия настолько мал и настолько неощутим, что я не вижу смысла их вообще вытаскивать. Огромное преимущество бронежилета СИД в том, что он одевается так же, как любая куртка. Не через голову, а через сторону. каждого полицейского все снаряжение в основном находится на поясе. И большая часть, большое количество снаряжения находится спереди. Это наручники, это может быть даже пистолет, запасной магазин, у кого-то рация спереди находится. И очень важно, когда мы сидим в автомобиле, чтобы бронежилет не давил на пояс. За счет того, что бронежилет имеет мягкую защиту и он может деформироваться во время сидения, мне достаточно комфортно. При этом, при всем, в позиции сидя я точно так же могу достать газовый баллончик достаточно быстро. Если я при подъезде к вызову вижу достаточно плохую ситуацию, мне нужно приготовиться и спецсредства уже держать в руке. Я могу опять-таки доставать оружие достаточно удобно. То есть самое главное, что бронежилет не сковывает мои движения, неважно, Нахожусь ли я в стоячем положении или я в автом... сижу в автомобиле. Кроме того, что снаряжение должно выполнять свои непосредственные обязанности и функции, это данная ситуация, это защита, снаряжение должно еще обеспечивать определенный комфорт. Это очень важно, особенно учитывая тот факт, что много времени мы проводим сидя в автомобиле, наша спина постоянно прилегает, соответственно, к сидушке. И ну, есть такой обычный нормальный момент, особенно в теплое время года. Спина потеет. Полицейскому это очень дискомфортно. Раз. А два, когда ты выходишь на вызов к людям, соответственно, не сильно хорошо, когда от тебя нехорошо пахнет. Мне нравится то, что в данном жилете эта система продумана. Внутренняя часть бронежилета выполнена из ткани QMAX, которая используется сейчас всеми брендами, наверное, типа Adidas, Reebok и так далее. Это раз. И два, поверхность внутренняя имеет. 3D поверхности. Это позволяет циркулировать воздуху спина и вообще тело все чувствует себя достаточно комфортно. Я тестировал бронежилет SID на протяжении 9 дней. За эти 9 дней я проходил в нем 2 дневные смены и две ночные. А также ездил на полигон для того, чтобы посмотреть, как, насколько комфортно будет двигаться, то есть работать с оружием, насколько будет комфортно, насколько он не будет мешать доставать оружие. Могу сказать следующее. Первое. Безусловный комфорт в бронежилете. Во-первых, небольшой вес. Комфорт в плане терморегуляции и температуры. Ткань прочная, износостойкая, очень легко чистится, если запачкалась. Данный бронежилет проверен в условиях поимки и преследования грабителей. Скажу честно, он задачу выполнил. То есть если бы на мне был 8-килограммовый бронежилет там, 4 класса, я думаю, что вряд ли мы бы... Ну, я бы его догнал, по крайней мере. Я как полицейский тест провел, броней очень доволен.